Ті, скажіть, будь ласка, а от в принципі сьогодні спілкувалася також із вашими колегами, військовими експертами, і вони говорять в принципі, що росіяни на... сконцентруються, тому що Герасимов говорив про створення тож ну, таки буферної зони. Матя на увазі, чи можуть вони відійти, скажімо так, від сходу нашої держави і на... і концентруватися на створенні буферної зони суми Харків, ну тобто туди там зосередити свої сили під час цієї літньої кампанії чи ні? Понимаете, в чем дело? Вот современное поле боя не дает возможности концентрироваться для нанесения каких-то проведения каких-то наступательных операций там, серьезного масштаба, там, Все наступательные операции россиян связаны с тем, что мы где-то провалились. То есть провалили неэффективную оборону нашу, командование не вовремя среагировало там вечная проблема, то что наверх не докладывается реальная обстановка или по мере повышения вверх она искажается и, и в результате командование принимает неадекватные какие-то оперативные решения. А так, чтобы всех взять, перекинуть в одно место, но они просто в этом месте будут гибнуть усиленными темпами. Потому что маневр огневых средств, средств поражения сейчас достаточно прост. Тем более мы находимся как бы в центре. Нам быстрее перемещать ресурсы, чем противнику таскать их там по внешней оболочке. Вот. Если у нас Будан занимается кроме спецоперации еще и разведкой, то как бы наше командование будет своевременно знать о таких перемещениях. А в целом элитная компания, чем можно говорить еще что такой ва-банк Путина? Ну, он на нее явно рассчитывает. Он понимает, что терпение Трампа не бесконечно и, и как бы тянет как может в надежде, что вот мы рухнем и тогда как бы он в дамках и никаких проблем. И он как бы добьется своих там целей. Но, видите, ситуация развивается немножко по-другому. Но он вязнет дальше, то есть его летняя кампания как бы проходит в том же стиле, как и летняя кампания предыдущего года и, и, и предыдущего года. Ничего не поменялось. Так, але якщо ми поговоримо більш предметно та більш детально, зокрема Костянтинівка, ну тобто, чи загрозлива там є ситуація наразі для наших військових? Чи можна говорити про те, що росіяни мають спроможності взяти у кільце місце? Місто? Ну, прорив з юга локалізован, уперся в Клібанбик і якби локалізован. Вони намагаються розвивати наступлення там восточним флангом. це виходить юг, южне направлення Константинівки, але теж там зав'язли. Я там очень хорошо знаю эти места, потому что я там провел там два года этой войны. Там очень сложный рельеф, там очень сложно наступать, там как бы нашим дроноводам достаточно легко контролировать килзоны. Угу. Поэтому бросать как бы в эту дырку большие силы – это нести большие потери. Но какие-то перемещения будут еще возможно, там, но на уровне уже там, посадки, полпосадки, там еще, и еще чего-то, пока не стабилизируется линия соприкосновения, а точнее килзона между сторонами. в Часов Яре стоит моя 24-я бригада, и соседи справа, и соседи слева тоже достойны организма. Поэтому сейчас в Часов Яре они завязли уже больше года. Вот как моя бригада была приведена из Торецка. Mm -hmm. В Торецке, пользуясь тем, что вышла могучая 24-ка, извели потрепанную 41-ю команду. Вот, они имели большой успех. Заняли ну, где-то две трети этой да, агломерации почти без боя. Торецкой. Вот. И с тех пор они тоже там завязли. Это тоже более года. Да, они из Торецкого вот не выходят. И до сих пор в в каких-то территориях турецкой агломерации находятся наши, наши войска и держат оборону. Там очень сложный рельеф для наступления дальнейшего. Сразу за Турецком, там гряда высот, практически непреодолимый рубеж обороны. Его можно только проворонить, поставив туда какого-то абсолютно бездарного там человека и не дав ему ресурсов. То есть я вот с этой со стороны Торецка, там беды не жду тоже. Ну, так что так, да. Константиновка, единственное, что фронт к ней приблизился, поэтому э, население, конечно, надо покинуть этот город, который остался. Я еще когда э, не уволился, уже шли чисто террористические обстрелы Константиновки э, 152-м калибром, точнее конкретно там они двумя гиацинтами ежедневно там по 5-10 снарядов убили просто в центре города без какой-то цели и убивали там от одного до пяти человек в день мирных жителей вот ну поэтому как бы я считаю что константиновку надо эвакуировать но ну, в принципе наша военно-гражданская администрация этим мира приняла для организации этой эвакуации, там, или, я бы сказал, даже вынуждение населения все-таки покинуть эту территорию. Там была час там, с трех дня и так далее. Но пока я не вижу военной угрозы для самой Константиновки, я имею в виду потерю ее. Точнее, угроза mm. есть, но я не вижу реальных как бы, возможностей это сделать вот в обозримое будущее. Но этот город не пригоден для жизни, совершенно точно. То есть это просто как бы прифронтовая при территория, застроенная постройками городского типа. Артис, скажи, пожалуйста, а ну там тоже у россиян, я помню, спробовать, может быть, и форсование, и створение. Ну, да? Купинск стоит очень давно, да, два года. И там, я там знаю худшую обстановку, и так больше слушаю вот, командира Ахильеса, который там в курсе событий, там больше да. там других офицеров, которые из того направления. Они тоже проявляют уверенность. Но там ситуация примерно та же самая. То есть Купинск становится все менее пригодным для жизни. Как бы это просто скопление застроек, которые позволяют удобно вести оборонительные действия.